Рад вас всех видеть. Давайте мы поднимемся на наши ноги. Благословим сегодняшний день, сегодняшнее собрание. Мы будем начинать наше богослужение. Отец Небесный, Господи, благодарим Тебя за этот день, за Твою милость, за благодать, которую Ты даешь нам на каждый день. Господи, мы просим Тебя о Твоем присутствии сегодня, здесь, на этом собрании. Просим, чтобы Ты двигался и наполнял нас, дал нам послужить нашим братьям и сестрам во Христе. И, Господи, отдаем это собрание в Твои руки. И просим Тебя, Господь, двигайся, как Ты хочешь, и делай, что Ты хочешь. Ибо Ты глава этой церкви. И прими эту хвалу, Отец, ибо Ты достоин. Аминь. Давайте мы Господа прославим. Воскликну аллилуйя в присутствии врагов моих. Воскликну аллилуйя. Вижу я, как тьма бежит. Воскликну аллилуйя. Мое оружие хвала. Воскликну аллилуйя. За нас воюют небеса. В присутствии врагов моих. Воскликну аллилуйя. Вижу я, как тьма бежит. Воскликну аллилуйя. Мое оружие хвала. Воскликну аллилуйя. За нас воюют небеса. Я буду петь среди шторма его. Громче и громче хвалу мою слышь, Господь. Из пепла восстала надежда моя. Ты победил свет, воскресший наш царь. Воскликну аллилуйя. Славит все внутри меня. Воскликну аллилуйя. И прочь уйдут сомнения. Воскликну аллилуйя. Я знаю, что придет ответ. Воскликну аллилуйя. Страха власти больше нет. Я буду петь среди шторма его. Громче и громче хвалу мою слышь, Господь. Из пепла восстала надежда моя. Ты победил свет, воскресший наш царь. Ламин аллилуйя. Эстехтерим ортатугар. Ламин аллилуйя. Хараңа күйекер котар. Ламин аллилуйя. Мен күйім таңыраға бар.
mene ürer köder Yllen min alleluja Aranga kyhe kerkota Yllen min alleluja Ebede gitten gelir Yllen min alleluja Bihiginin halan bolar Min ılыбын бургар тотугар Күзге да күзге айкалы хиллери бар Külitten erelim dilli bide Dilli bidi ölünü gaybıda Возглашаю громче, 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 возглашаю громче. возглашаю громче, В присутствии врагов моих возглашаю громче, и вижу я, как тьма бежит. возглашаю громче, Мое оружие хвала, возглашаю громче. за нас воюют небеса. Я буду петь среди шторма и волн. Громче и громче хвалу мою услышь, Господь. Из пепла восстала надежда моя. Ты победил смерть, воскресший наш царь. Я буду петь среди шторма и волн. Громче и громче хвалу мою услышь, Господь. Из пепла восстала надежда моя. Ты победил смерть, воскресший наш царь. Воскликну аллилуйя, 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 воскликну аллилуйя. Воскликни аллилуйя нашему Богу, воздай ему все славу. Аллилуйя тебе наш Бог. На земле, в небесах, во всем вижу я тебя. Ты открыл мои глаза, дал мне крылья летать навсегда в твоей руке. Я с тобой в твоей любви вовек. Пой, пой, душа, не унывай, победа в крепкой руке Бога. Веселись и восклицай, Иисус мой царь, в Его присутствии свобода. Пой, пой, душа, не унывай, победа в крепкой руке Бога. Веселись и
мы входим в победу. С хвалой мы входим в победу. С хвалой мы входим в победу Христа. Да, это так. С хвалой мы входим в победу. С хвалой мы входим в победу. С хвалой мы входим в победу Христа. Пой со мной. С хвалой мы входим в победу. С хвалой мы входим в победу. С хвалой мы входим в победу Христа. Скажи со мной, скажи со мной. С хвалой мы входим в победу. С хвалой мы входим в победу. С хвалой мы входим в победу Христа. Пой, душа, пой, пой, душа, не унывай. Победа в крепкой руке Бога. Веселись и восклицай. Иисус мой царь, в Его присутствии свобода. Пой, пой, душа, не унывай. Победа в крепкой руке Бога. Веселись и восклицай. Иисус мой царь, в Его присутствии свобода. Аллилуйя! Победа в руке Господа всегда. Аллилуйя, Господь, спасибо за Твою победу, Иисус. Мы благодарим Тебя, Иисус. Тщетно искал, чем сердце наполнить звоном монет, слава и побед, что дают как сон.
что сравнится с тобою, мой Бог, не сравнится. Ничто в этом мире с тобой. В этом мире нет ничего, что сравнится с тобою, мой Бог, не сравнится. Ничто в этом мире с тобой. В этом мире нет ничего, что сравнится с тобою, мой Бог, не сравнится. Ничто в этом мире с тобой. Ничто не сравнится с тобой, Господь. Ты один такой. Только ты так можешь любить, Господь. И каждый день мы можем приходить к Тебе, Иисус, и открывать свои сердца, и взывать к Тебе, Господь, и верить, что Ты нас слышишь. Все во мне взывает, все течет к Тебе. Пусть меня расплавит Твоя любовь с небес, и я приду пред Твое лицо, преклонюсь пред престолом Твоим, овладей моим сердцем, Господь, овладей. И я приду пред Твое лицо, преклонюсь пред престолом Твоим, овладей моим сердцем, Господь, овладей. Во всех моих глубинах мне нужен Дух Святой. Своей рукой веди меня и осияй собой. И я приду пред Твое лицо, преклонюсь пред престолом Твоим, овладей моим сердцем, Господь, овладей. И я приду пред Твое лицо, преклонюсь пред престолом Твоим, овладей моим сердцем, Господь, овладей. Духом мені ылыр, эйеха кутулар, халантын түр тапталыр, сүрек пен улара мен келем, мәсөнің инеге төңгейім, ән сүрі күзге сүрек бен, айы дояну толыр ән толыр. Мен келем, мәсөнің инеге төңгейім, ән сүрі күзге сүрек бен, айы дояну толыр ән толыр. Толбар бынан
Пред Твое лицо преклонюсь, пред престолом Твоим овладей, моим сердцем, Господь, овладей. И я приду пред Твое лицо, преклонюсь, пред престолом Твоим овладей, моим сердцем, Господь, овладей. О, Господь, будь всегда на престоле сердец наших, Господь, быть нашим царем по жизни, Иисус, в каждом дне. Очистил Ты проказу и лишь словом исцелил молящего в присутствии Твоем, Иисус. Нечистый дух вовек не устоит, не ослабела Твоя рука. Иисус, Ты тот же, сегодня и всегда. Ты Бог, творящий чудеса, творящий чудеса, творящий чудеса. Ты Бог, творящий чудеса, творящий чудеса, творящий чудеса. Глаза открыл Ты всем слепым, и отступила смерть перед Тобой. Ты запретил ветрам и шторм, утих и вновь пришел мир и покой. Не ослабела Твоя рука. Иисус, Ты тот же, сегодня и всегда. Ты Бог, творящий чудеса, творящий чудеса, творящий чудеса. Ты Бог, творящий чудеса, творящий чудеса, творящий чудеса. Ты Бог, творящий чудеса, творящий чудеса, творящий чудеса. Ты Бог, творящий чудеса, творящий чудеса,
творящий чудеса. Я не просто верю, я знаю, здесь сейчас Ты творишь, Иисус, все новое среди нас. И я точно знаю, Ты Бог больших чудес. Ты исцеляешь, Иисус, сейчас и здесь. Ты освобождаешь, Иисус, сейчас и здесь. Ты обновляешь, Иисус, сейчас и здесь. Ты восстанавливаешь, Бог, сейчас и здесь. Ты Бог, творящий чудеса, творящий чудеса, творящий чудеса. Ты Бог, творящий чудеса, творящий чудеса, творящий чудеса. Твоя сила здесь, Господь. Твоя слава здесь, наш Царь. Твое царство здесь, Господь. Твори чудеса, Иисус, и сейчас. Твори, Господь, среди народа Твоего, наш Бог. Просто вложи, Господь, эту жажду по Твоим чудесам. Ты Бог живой, Ты Бог истинный, Ты Бог настоящий. И если нет в твоей жизни чуда, то, может быть, ты его и не ждешь, так открой свое сердце и возжажди его. Господь силен совершить любое чудо в твоей жизни. Просто верь всем сердцем и душой и жажди. Господь здесь в своей силе и славе. Он всегда рядом с тобою. Тот же Иисус, который воскрес из мертвых, та сила, которая его воскресила, она живет в тебе. Просто живи в силе Божьей в каждом дне. Бог силен, Бог чудесен, Бог удивителен. И Он в каждом дне в тебе, Он с тобою. Аллилуйя тебе, наш Бог. Ты Бог, творящий чудеса, творящий чудеса, творящий чудеса. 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 Открой свое сердце для чуда. Господь здесь. Спасибо тебе, Бог наш, что Ты силен в каждом дне. Ты силен. И пусть Твоя сила возрастает. Аллилуйя тебе, наш Бог. Аллилуйя. Аллилуйя. Аллилуйя, Господь. Благодарим Тебя за чудеса в нашей жизни, за чудеса в жизни нашей церкви, Господь. Без Тебя мы никто, Господи. Все упование наше на Тебя, Ты источник нашей радости, Ты источник нашей силы, Господи. Ты наш Спаситель.
Господи, мы отдаем Тебе все наши проблемы, слагаем все наши нужды пред Твоим престолом, Господь. И мы просим Тебя, Господи, ответь на каждую нужду, которая есть у людей в нашей церкви. Господь, благослови каждого болящего, благослови его здоровьем, Господи. Я провозглашаю божественное здоровье в жизнь каждого человека в нашей церкви. Иисус, Ты победил всякую болезнь на кресте. Мы провозглашаем это, и пусть это будет реальностью в нашей жизни. Господи, Господь, мы просим Тебя также за всякую физическую нужду, которая есть, Господь, в чем бы она ни нуждалась, в чем бы она ни заключалась, Господь. Восполни по своей славе, Господь, ибо Ты царь, царь царей, Господи. Мы Твои дети, и мы просим Тебя, Господи, восполни всякую нужду. Если нужно кому-то закончить стройку вовремя, запустить отопление, сделать ремонт в квартире, Господи, дай мудрости, дай нужных людей, дай усмотреть финансы, Господи, чтобы все закончить в срок. Господи, мы просим Тебя также за восстановление отношений, Господь. Если где-то есть ссоры, есть разногласия, Господь, приносим это перед Тобой и просим Тебя, пусть будет Твой мир и Твоя радость. Аллилуйя. Господи, мы просим Тебя также за все церкви в нашем городе, в нашей республике и в нашей стране. Господь, у Тебя одна церковь. Мы просим у Тебя благословения и водительства, Господь. Благослови пасторов, благослови лидеров везде. Благослови всех христиан. Одна церковь, одно тело, Господи, разные члены. Пусть каждый войдет в Твое предназначение, Господь. Пусть благодать будет Твоя на жизни каждого. Господи, наступает скоро новый учебный год. Просим Тебя, благослови всех школьников, кто пойдут в школы. Усмотри учителей, все предметы. И, Господи, благослови также нашу церковь. Мы войдем в этот новый учебный год, также начнется Новый год, если так можно сказать, отчетный для нашей церкви, Господи. И мы полны ожиданий, что Ты будешь продолжать вести нас, Господь. Мы смотрим на Тебя, Иисус. Мы ищем Твоего водительства, Господи. Пусть те служения, которые будут на пользу, Господи, которые будут приводить людей ко Христу, они состоятся, Господи. Усмотри, Господь. Мы просим Тебя, говори в сердца людей, побуждай их также, Господь, чтобы они горели, чтобы они служили, чтобы они делали, Господи. Просим у Тебя благословения, Господь, и водительства. Аллилуйя. Господи, мы просим Тебя также за руководство светское нашего города, нашей республики и нашей страны. Господи, благослови их, как мы их сейчас благословляем, всяким Твоим благословением, Господи. Господь, окружи их мудрыми советниками, Господь, людьми, которые слышат голос Твой, чтобы они сами слышали. Господи, мы просим о мире в нашей стране, чтобы как можно быстрее закончилась эта военная операция, которая идет, Господи, и чтобы как можно больше людей было спасено. Господи, избавь. Мы просим Тебя за каждого человека из нашей церкви, кто был призван и кто находится там сейчас. Господи, убереги их, пусть вернутся домой живые, живые и невредимые, Господи. Сохрани их семьи здесь, Господь. Уповаем на Тебя, Господи. Аллилуйя. И весь Божий народ сказал: аминь. Слава Богу! Я рад вас видеть еще раз.
Вы уже быстренько сели, все уже устали. Давайте мы, как обычно, делаем. Подойдем к кому-нибудь и скажем что-нибудь хорошее. Благословим кого-то. Если вы давно не видели человека, вы давно не виделись? Смотрите, вот семейная пара стоит, обнимается, я говорю, подойдите, кого давно не видели. Вместе пришли, но не виделись давно. Подойдите к кому-нибудь, не сидите. Скажите что-нибудь хорошее, благое. Благословите. Буквально пару минут. У нас кто-то начинает возвращаться, кто-то уезжает в отпуска, жизнь продолжается. Пока мы это делаем, также можно детей позвать вперед. Дети, подростки, выходите. Мы благословим вас, помолимся. Да, пожалуйста, дети, подростки, выходите вперед, мы помолимся. Это все? Хорошо, давайте мы благословим детей. Аллилуйя, Господь, благодарим Тебя за каждого ребенка и подростка, которые сейчас здесь находятся в собрании, также за всех детей, которые в нашей церкви, но их нет по каким-то причинам. Благослови их, где бы они ни находились, Господи. Пусть войдут в этот новый учебный год, набравшиеся силы. Еще осталось 2 недели. Господи, просим, благослови. Остатки отдыха пусть... Кто еще не набрался сил, наберется окончательно. И, Господи, мы просим Тебя о Твоей защите над ними, о Твоей мудрости, Господи. Господь, пусть растут крепкими и здоровыми, и физически, и духовно. Во имя Иисуса. Пусть будет так. Аминь. Аминь. Знаете, у нас вчера было знаменательное событие в жизни нашей церкви. У нас 6 человек приняли водное крещение, приняли Христа. У нас есть ролик же, да? Да, у нас, мне сказали, что есть какие-то фотографии, какой-то ролик. Мы ездили на Лену, на реку, в смысле. Вот, да, вот есть какой-то ролик. Там справа еще какая-то книжка. Готовы, да, или? Хорошо, пока там готовят, как-то у нас... Да, вчера
водное крещение, потом молились сразу же за крещение Духом. И у нас многие начали говорить на языках. Давайте мы просто попросим, кто вчера принимал водное крещение? Ребят, можно вас попросить встать? Не-не-не, кто принимал вчера водное крещение? Да. Давайте мы им поаплодируем. Вы не стесняйтесь. У нас не все здесь, но... Что, у нас изображения не будет, да? Сейчас будет? Хорошо. Давайте вот так уже, можно ничего там не это... Вместе с небесами, прославляя Господа Христа, воздавая славу и осану. Ты моя надежда и покров, крепкая скала, моя защита. Ты со мной, мой Бог. Знаю, жизнь моя в тебе сокрыта. Бог, ты велик, Бог, ты велик, и любовь твоя вовек. Бог, ты велик, и любовь твоя вовек. Как ты прекрасен, как величествен мой Бог. Небо престол твой, земля подножье ног. Как ты прекрасен, как величествен мой Бог. Небо престол твой, земля подножье ног. Восхищаемся. Да, слава Богу. Еще раз я всех поздравляю, кто принял водное крещение. Вы знаете, в чем вообще суть церкви? Она вот в этом и заключается, чтобы приводить людей ко Христу. Церковь, она несет много разных функций. Современная церковь в России, евангельская, выполняет очень большую социальную работу. Но нам не нужно забывать, что вся суть, она в том, чтобы приводить людей ко Христу. Если церковь, она не делает этого, то она превращается во все, что угодно. Она может быть классной какой-то там социальной организацией, может там помогать малоимущим, может там делать все, что угодно. Но самое главное, у нас одно великое поручение, вы помните? Поэтому давайте мы еще раз поаплодируем вот этим людям. То есть, вы понимаете, водное крещение – это люди отдали свою жизнь Иисусу, да? Это то, к чему мы призваны, что мы должны делать, что мы должны выполнять. Пожертвование. Давайте мы сразу это сделаем сейчас, да? Можно попросить, Дмитрий Петрович? У нас там еще где-то циферки были, можно вывести на экран. Можно в электронном виде. Вы знаете, что мы живем на пожертвование, существуем. И пусть Господь благословит каждого, кто дает. Вот. А можно вывести цифры на экран? Карту, да, спасибо. Вот. И не вставайте, я помолюсь, хорошо, за людей. Господь, благослови каждого в нашей церкви, кто дает, кто жертвует. И я прошу Тебя, Господи, чтобы Твоя рука, она была над жизнью этих людей. Господи, пусть у них будет все хорошо не только в финансовом плане,
но и вообще по жизни, Господи. Я прошу у Тебя благословения особенных, Господи. Когда человек, он дает, он жертвует, наверное, самое ценное, что есть в этом мире, деньги, на что мы тратим нашу жизнь, чтобы зарабатывать их, Господь. И я прошу Тебя, то, во что человек он вкладывает, он тем самым показывает, где его сердце. Господь, благослови. Благослови, чтобы в семьях все было хорошо, Господь. И чтобы всегда на все хватало во имя Иисуса. Пусть будет так. Аминь. Хорошо, и давайте мы поприветствуем Любовь Николаевну Шванову. Она сегодня поделится с нами словом. Драгоценный добрый день. Сегодня мы продолжаем изучать Нагорную проповедь. Заповеди блаженства. 2 заповеди мы прошли в прошлый раз, когда я делилась словом, и 2 заповеди мы пройдем сегодня. Эти первые 4 заповеди, они касаются отношений человека с Богом. А последующие заповеди, они касаются больше отношений между людьми. И только после того, как мы построим отношения правильные с Богом, мы можем построить правильные отношения с людьми. И никак по-другому. И так как я понимаю, что не все слушали, не все присутствовали, поэтому я очень кратко напомню первые 2 заповеди, которые мы прошли, чтобы у вас было такое целостное восприятие материала. Матфея, 5 глава, 3 стих. Первая заповедь. Блаженны нищие духом. Что это означает? Это осознание своей духовной нищеты, своей острой нужды в Боге, восполнении духовного вакуума. Награда за исполнение данной заповеди какая? Царство небесное. Есть на экране? Царство небесное. Как практически нам возможно приобрести эту благодетель, нищету духа? Через познание Бога. То есть через чтение Слова Божьего, через молитву, наполнение Духом Святым, через уединение с Богом. Нищета духа – это своеобразный такой краеугольный камень в основании духовного дома. С него все начинается. С него начинается христианство и формирование, соответственно, христианского характера. А как мы можем сформулировать состояние, которое противоположно нищете духа? Прокляты духовно самодостаточные, ибо их есть царство ада. 2 заповедь. Матфея, 5 глава, 4 стих. Блаженны какие? Плачущие. Только познавая Бога перечисленными способами, приходит истинное сознание своей греховности и потребность в очищении от греха. Каким образом? Через сокрушение, через исповедание, через горький плач. Награда за эту заповедь какая? Утешение. Без сокрушения, драгоценно, невозможна духовная жизнь, так как легко вернуться обратно. Легко. Состояние противоположное блаженству плачущих. Прокляты те, кто не признает трагичность своего греха, ибо они будут скорбеть. И сегодня мы приступаем, это кратко, чтобы вы так вспомнили, и сегодня мы приступаем к изучению 3 заповеди Господа. Матфея 5, 5. «Блаженны кроткие, ибо они наследуют землю». Что такое кротость? В общем, наверное, мы все знаем, да, в общем. Я буду перечислять сейчас характеристики этой добродетели, а вы сразу примеряйте их к себе.
Греческое слово «пратес», кротость, описывает состояние и поведение человека спокойного. Если вы такой пальчик загинаете на руке, не стесняйтесь. Сдержанного, безмятежного, нежного, мягкого, ласкового, тихого, мирного, пальчика еще хватило, молчаливого, терпеливого, дружелюбного, скромного, уступчивого человека, который умеет абсолютно контролировать свои эмоции, свои желания, свои чувства, умеет держать себя в руках в любой несправедливой ситуации. То есть умеет не раздражаться, не возмущаться, не желать отомстить, но готов осознанно прощать любые обиды и ошибки других людей. Узнал кто-то себя в этой характеристике? Есть такие? Поднимите руку. Мы вам поклонимся. Все и воздадим. А общепризнанное значение слова «кроткий» — это послушный воле Божьей. Услышали, да? Послушной воле Божьей. То есть кротость является совершенной противоположностью непослушания и эгоизма. И, соответственно, противоположное состояние блаженства кротких можно охарактеризовать так: прокляты непокорные эгоисты, ибо их удел пустота. Кротость — это такое качество, которое сочетает в себе не только мягкость характера, но и твердость духа. Кроткий человек поступает с добротой, с благостью, но одновременно он может проявлять силу и самоконтроль. Поэтому представление о кротких людях, как о людях, которые слабые, это в корне неверно. Исследуя Библию, мы находим, что наикратчайшим человеком из всех людей, живущих на земле, кто был? Моисей, совершенно верно, Моисей, через которого Господь вывел евреев из египетского рабства. И Моисей, дорогие, он не был безвольным человеком, он не был бесхарактерным. Наоборот, он был какой? Решительный, волевой, сильный, воинственный, умеющий держать в узде свой гнев, свои эмоции. Но когда было нужно, он эту узду отпускал. То есть кроткие люди тоже гневаются, но только тогда, когда это уместно. И никогда, когда беспричинно они не гневаются. Знаете, кто еще был кротким? Давид. Царь Давид, он был тоже кротким человеком. Вспомните, после того, как он победил Голиафа, то есть он приобрел такую известность в народе, он уже был таким, вы знаете, известным военачальником признанным, написал уже несколько псалмов, которые прославляли Бога. И в этот момент ему царь Саул предлагает взять в дочери его дочь, взять в жены взять его дочь, я говорилась. Вот. И что же ответил ему Давид? Вот давайте прочитаем. 1 Царств 18:18. Но Давид сказал Саулу: «Кто я и что жизнь моя и род отца моего в Израиле, чтобы мне быть зятем царя?» Заметьте, это уже было даже после того, как он сам был помазан в цари пророком Елисеем. Помните? То есть он помазан в цари, он уже известный. И он говорит: кто я, чтобы быть зятем царя? Это кротость, драгоценная, это кротость. Не возвышать себя самому – вот один из основных принципов кротости. 2 Коринфянам 10 глава, 17-18 стих. «Хвалящийся, хвались о Господе, ибо не тот достоин, кто сам себя хвалит, но кого хвалит Господь». А в 1 Коринфянам 4 главе Павел увещевает коринфян, чтобы они не превозносились один перед другим. И 7 стих, давай прочитаем, 1 Коринфянам 4:7. «Ибо кто отличает тебя? Что ты имеешь, чего бы не получил? А если получил? Что хвалишься, как будто не получил?» Драгоценные, если у нас есть желание сравнивать себя с кем-то, то нужно это делать в сравнении с Иисусом.
Тогда все совершенно точно станет на свои правильные места. То есть кротость – это скромность от понимания того, что заслуга в наших достижениях не наша, а того, кто нам дал жизнь, дал нам здоровье, дал нам силы, разум, талант, время, обстоятельства, помощников и еще много-много всего, без чего ничего бы и никогда в нашей жизни не состоялось бы. Нам, драгоценные, нечем хвастаться, нам нечем кичиться. Всегда нужно воздать благодарение и славу нашему Творцу и Господу. Кроткий человек, он угоден Богу, потому что желание стать кротким – это равносильно желанию угождать Богу. А в этом и есть смысл нашей жизни. Мы призваны угождать Богу. Кротость лежит в основании христианского характера. Это как фундамент в доме. Я думаю, что понятно, что такое фундамент в доме, да? То есть без кротости мы не сможем развить в себе другие важные добродетели. Так что хотим мы, не хотим, нам нужно вникать в это слово и нужно как-то стремиться стать кроткими. Что еще может и должно подтолкнуть нас стремиться стать кроткими? Желание преображаться в образ Христа. Ведь наш Господь Иисус был кротким. И желание исполнить повеление Христа, которое мы читаем в Матфея 11 главе 29 стих. Матфея 11, 29. «Возьмите иго мое на себя и научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердцем, и найдете покой душам вашим». Иисус в этой же Нагорной проповеди, только немножко там ниже, в 48 стихе, предлагает нам быть совершенными, как Отец Небесный. Это касалось вопроса любви ко всем людям, в том числе и к врагам. И также Он предлагает быть нам милосердными, как Отец, в Луки 6:36. Но только в этом одном единственном месте во всей Библии, в Матфея 11 главе, Иисус предлагает нам научиться от Него. И чему научиться? Чему? Кротости и смирению сердца. В чем проявлялась кротость Иисуса, драгоценные? Иисус был во всем полностью покорен воле Отца Небесного. Иоанна 4:34. Иисус говорит им: «Моя пища есть творить волю пославшего Меня и совершать дело Его». Иоанна 6:38. «Ибо я сошел с небес не для того, чтобы творить волю Мою, но волю пославшего Меня Отца». В Эдемском саду, когда Иисус боролся со своими мыслями в предстоящих мучениях, Он говорит в Луки 22:42: «О, если бы ты благоволил пронести чашу сию мою мимо меня, впрочем, не моя воля, но твоя да будет». И в других местах мы также видим, что Иисус, подчеркивая свое послушание Отцу, в поисках Его воли, Он ничего не говорил от себя, а только то, что говорил Отец. И Он ничего не делал сам от себя, но если не видел Отца Творящего. Творить волю не свою, а другого, драгоценной, – это покорность, это кротость. Согласны? Я думаю, что согласны, но молчите, скромно. Филиппийцам 2:8. «Смирил себя», это об Иисусе, «смирил себя, быв послушным даже до смерти, и смерти крестной». Смирение, послушание – это все проявление кротости в жизни Иисуса. Филиппийцам 2:7 давайте зачитаем. «Но уничижил себя самого, принял образ раба, сделавшись подобным человеком и по виду став как человек». Воплотившись, став по виду как смертный человек, Господь уже этим неимоверно умолил себя, унизился. Но и это не все. Он добровольно принял образ раба, то есть стал позицией совершенно бесправного, безгласного человека, лишился всего, став агнцем Божьим за грехи наши, превознося тем самым кого? Ценность человека. Нас превознес. Свое творение.
В других местах Писания мы встречаем не раз, что Иисус становится в позицию слуги. Он не пришел почивать на лаврах, чтобы Ему служили как царю, каковым он на самом деле и был, но чтобы послужить и отдать душу свою для искупления многих. Иисус также, Он не прокладывал себе дорогу к власти с помощью силы, будь то обычной силы, возбуждение народа к восстанию против римской власти, а народ и пошел за ним сразу же, или с помощью сверхъестественных сил, которые находились всегда в его подчинении. Он мог призвать 12 легионов ангелов, и на крест бы не пошел. Но обладая такой безграничной силой и такой безграничной властью, отказался от ее использования, чтобы искупить человечество. В этом тоже проявление кротости нашего Господа. Никакая человеческая неблагодарность, злоба, ненависть не изменили кроткое, милосердное отношение Иисуса к людям. Итак, что может нас подтолкнуть стремиться стать кроткими? Давайте перечислим еще раз. Желание угождать Богу. Есть такой момент? Есть. Второе. Желание преображаться в образ Христа. Третье. Желание исполнить повеление Господа, учиться кротости у Него. И великое обетование, которое обещаны кротким. Одно из них мы уже прочитали, даже два. Наследие, да, земля в наследии – это одно обетование. Второе, в Матфея 11:29. Тем, кто будет подражать Господу, что обещано? Он даст покой. Покой. В 36-м псалме написано, что кроткие насладятся множеством мира. То есть будут иметь мир внутри своего сердца, внутри разума, мир со всеми людьми, окружающими их. Любой человек нуждается в душевном спокойствии, но часто его не имеет, этого спокойствия. Почему? Потому что спокойствие, мир сердца – это плод кротости. А кротости у нас как раз с вами и не хватает. Иоанна 14:27. «Мир оставлю вам, мир мой даю вам, не так, как мир даст, я даю вам, да не смущается сердце ваше и да не устрашается». Что за мир? Это такой мир, который дает личное самообладание в тяжелом горе, который удаляет страх, который царит в сердцах Божьих детей, чтобы они могли сохранять гармонию в любой ситуации. Мы с вами нуждаемся в такой мире? Еще как нуждаемся, драгоценная. Следующее обетование кротким – это Бог кротких лично обучает истине. Псалом 24:8-9. «Благ и праведен Господь, посему наставляет грешников на путь, направляет кротких к правде и научает кротких путям своих». Видите, не всех научает. Кротость дает жизнь. И в притчах 14:30 написано, что кроткое сердце – жизнь для тела. А у притчах 15:4, что кроткий язык – дерево жизни. И это, конечно же, не полный перечень обещаний, которые дает Господь кротким и послушным. Часто слово «кроткий» используется в значении внимательного отношения к другим людям. Как, например, апостол Павел умоляет христиан Ефесской церкви поступать именно так. В Ефесянах 4 главе 1 стих так звучит. «Итак, я, узник Господи, умоляю вас поступать достойно звания, в которое вы призваны». Это, смотрите, что значит поступать достойно? Звание. Мы Христовы с вами, да? Что значит поступать достойно званием? «Со всяким смиренным мудрием и кротостью и долготерпением, снисходя друг к другу к любовью». Что значит снисходить? Относиться благосклонно к тем, кто стоит ниже нас, по статусу ли, по способностям, и к тем людям, которые нас обижают. Вот к ним нужно снисходить. Именно кротость, драгоценна, помогает строить доброжелательные отношения с людьми, общаться, не унижая человека. Кроткий ответ, как написано, отвращает гнев.
Люди, которые не кроткие, они не умеют общаться так, чтобы не уколоть, не уязвить, чтобы не зацепить за больное место. И в жизни некротких людей будет присутствовать злословие, сварливость, конфликтность, неповиновение властям и начальствам даже. И в послании Титу 3 главе 1-2 стих именно об этом прочитаете там. И там же написано, чтобы мы оказывали всякую кротость ко всем человекам. Ко всем, драгоценные. Не только своим по вере. Кротость – это и евангелизация без слов. И это украшение личности. Помните место Писания? Мы сейчас зачитаем. 1 Петра 3:3. Жены все должны это место знать. «Да будет украшением вашим не внешнее плетение волос, не золотые уборы или нарядность в одежде, но сокровенный сердце человек в нетленной красоте, кроткого и молчаливого духа, что драгоценно пред Богом». Вот драгоценно. Кроткий и молчаливый дух. Вот что высоко ценит в человеке Бог. Кротость – это признак также мудрости и благоразумия. Иакова 3:13. «Мудр ли и разумен кто из вас? Докажи это на самом деле». Чем доказать, что ты мудрый и разумный? Добрым поведением с мудрою кротостью. Кротостью. Это все тесты. Если есть в нашем поведении кротость, умение разговаривать с кротостью, относиться к людям с кротостью, покрывать чьи-то грехи с кротостью и любовью, прощать людей великодушно, снисходить к ним, то мы мудры и разумны. А если мы не кроткие, тогда сами поставьте, чтобы я не оглашала это слово, противоположное слову «мудрые». Антоним слова «мудрые» поставьте сюда. Вот если вы не кроткие, так мы вот такие. Поставили. Слово каждый для себя. Русский язык изучали. А почему Богу нравятся кроткие люди? Потому что они любят заповеди Его и ищут волю Его. Такие люди, как правило, они еще и богобоязненные. Хорошо быть кротким? Хорошо? Без всяких сомнений. А когда такое состояние, поведение возможно, и возможно ли вообще? Как вы думаете? То, что возможно, ясно. Иначе бы Иисус не предлагал нам учиться быть кроткими, да, у Него. Тогда вопрос, а что нам с вами нужно, чтобы стать кроткими? Начнем с того, что мы с вами уже имеем. Для достижения поставленной цели, кротости, Господь дарует нам свою, что? Благодать. Совершенно верно. И еще что? Дух Святой. Без водительства Духа Святого ни о какой кротости не может идти речь. Ни о какой, драгоценной. Поэтому нам нужно заботиться не только о стяжении Духа Святого, но и ежедневно просить, чтобы Дух Святой руководил и направлял нас в каждом шаге нашей жизни, чтобы нам жить по Духу, а не по плоти. Просить, чтобы Дух Святой помогал нам контролировать свои чувства и эмоции в любых ситуациях. Об этом нужно молиться просто. Другими словами, нужно учиться тесно взаимодействовать с Духом Святым. Второе. Мы должны всегда оставаться в позиции трезвой оценки себя. Осознавать четко и ясно, что какими бы достоинствами, способностями, дарами, властью, положением, богатством и своим стажем в христианстве мы не обладали, все это исключительно благодаря Богу. Только на этом основании можем возрастать в этой добродетели. И третий, важнейший момент, мы должны очень-очень сильно желать стать кроткими. Но где нам взять это желание? Когда и при каких условиях оно может появиться в нас? Драгоценные, мы обсудим и ответим на этот вопрос, но чуть позже, когда будем рассматривать, как практически реализовать 4-ю заповедь. И там будет вся суть. Думаю, что полезно было бы каждому из нас выписать перечисленные характеристики кроткого человека и хотя бы иногда их перечитывать и пальчики загинать. Это для отрезвления, чтобы никто о себе не думал, что он чего-то уже достиг.
Нам есть куда расти, согласитесь? Переходим мы с вами к 4 заповеди, которая является сердцевиной всех заповедей. Матфея 5:6. «Блаженны алчущие и жаждущие правды, ибо они насытятся». То есть они будут сполна удовлетворены Богом. Для ясности сразу же противоположное состояние. Прокляты те, кто всегда оправдывает себя, ибо все их усилия будут тщетны, напрасны. О чем здесь речь? Какой такой правды нам с вами нужно жаждать и алкать? В оригинале стоит слово «диаконисис». Мы его уже изучали, когда проходили тему праведности. Что это слово означает? Праведность, справедливость, законность, правда, оправдание. Жаждущие и алчущие праведности диаконисис стремятся жить праведной жизнью, то есть жить по Слову Божьему, в соответствии с законами и принципами Божьего Царства. Они имеют острую и ненасытную потребность в правде Божьей и сильнейшее желание быть всегда в правильном положении пред Богом. Почему такое сравнение выбрал Господь и сравнил желание этой благодетели, правды Божией, с чувством голода и жажды? Возможно, потому что эти наши человеческие потребности постоянно возобновляются снова и снова, требуют регулярного удовлетворения. Нельзя один раз в жизни наесться на всю жизнь. И нельзя один раз напиться так, чтобы уже никогда не хотелось. Проходит немного времени, и чувство голода и жажды возобновляется. Как тело не может обойтись без пищи и воды, так наша душа драгоценная не может обойтись без праведности. Без праведности наша духовная жизнь невозможна. Праведность – это не то такое, я сказала, что отдельно стоит, как бы не связано с Божьей волей, Его законами, повелениями. Нет, праведность как раз она и оценивается по отношению к исполнению Божьих заповедей. То, что Бог ценит, что Бог считает правильным, драгоценным, это и есть праведность. И это и есть наше правильное положение пред Богом. Нам вменена праведность Христа по вере в Него и по Божьей благодати. Но и мы этой праведностью Господа, собственно говоря, спасаемся. Но имея истинную веру, мы эту веру будем проявлять в своей повседневной жизни через дела праведности. Каким образом? Будем жить по Слову Божьему. Но не по букве закона, а по духу. Ведь праведность часто она намного больше, чем дословное исполнение буквы закона. И мы об этом говорили, разбирая тему праведность. Праведность наша должна превзойти праведность кого? Книжников и фарисеев. И именно в этом должна превзойти. Пример. По закону должны были побить камнями блудницу. По закону должны были побить? Должны. Что делает Господь? Он проявляет милость к ней, сказал: иди и больше не греши. По закону нельзя исцелять в субботу. А мы читаем неоднократно, что Иисус исцелял в субботу и делал добрые дела, то есть как бы нарушал закон. По закону Иосиф должен быть огласить, что Мария имеет в чреве. Но он поступил вопреки букве закона. Он поступил по духу. Давайте прочитаем. Матфея 1:19. Иосиф же, муж ее, будучи праведен и не желая огласить ее, хотел тайно отпустить ее. То есть Иосиф поступил так вот, он по духу поступил, проявил любовь к Марии, да? К Марии, к ближнему своему. И это есть проявление истинной драгоценности, истинной праведности. И это проявление. Не то, чтобы он огласил. Да, по закону, но это было фарисейство больше. По букве было бы, а он по духу поступил. Мы живем по духовному закону, записанному где? Где записан духовный закон? В наших сердцах, совершенно верно, а не только по напечатанной букве. Поэтому Бог будет судить нас за намерения, за желания, за мысли, а не только за конкретные дела и поступки. И здесь, в 6 стихе, мы видим акцент Господа на том, что есть внутри нас, что невидимо внешне,
Акцент на нашем желании, на алкании и жажде праведности. Здесь нет упоминания каких-то конкретных действий, касающих исполнения заповедей Божьих. Откуда я, вот глядя на вас, могу сказать, она жаждет и алкает правды Божьей? Я не могу этого сказать, глядя на вас, да, просто встретите, а Господь может. Он знает эти желания, Он видит сердце, и Он знает каждую мысль. Еще маленький тест. О чем вы сегодня, драгоценный, или последний раз, кто-то из вас, молились и просили Бога? О восполнении своих личных нужд или нужд своих близких? Или вы молились искренне о том, чтобы Дух Святой руководил и помог в точности исполнить заповеди Божьи и, соответственно, волю Божью в нашей жизни, чтобы послал благодать нам в этом? Давайте будем честны. Большинство наших желаний направлены на самих себя. Еще можно посмотреть на то, чем мы заняты ежедневно, как проводим свободное время, какое наше любимое занятие. И это также будет ответ на вопрос, какие истинные желания в нашем сердце. То, как мы живем, показывает, к чему мы по-настоящему стремимся. Ведь к действию нас толкает что? Наши желания. Наши желания. Нам всем нравятся такие места Писания, как «все заботы ваши возложите на Него». Есть такое? «Ибо Он печется о вас». Нравится нам место Писания. «Бог мой да восполнит всякую нужду вашу по богатству славы своему в славе Христом Иисусом». Очень замечательное обетование. «Не оставлю тебя, не покину тебя. Отец наш Небесный даст благо просящему Него». И так далее. Много чудесных обетований. И они нам сердце греют. И мы их читаем, и мы их утверждаем, и мы на это уповаем. Но, драгоценные, если мы ожидаем только от Бога исполнения наших желаний и нужд, а со своей стороны остаемся годами в позиции пассивных потребителей даяний, то это младенчество, а не зрелость. Когда человек физически взрослеет, он берет на себя определенные обязанности. Это касается и духовного также взросления. Поэтому как Бог удовлетворяет наши нужды, так и мы должны всей душой стремиться исполнить Божьи желания, Божьи принципы, Божьи законы, то есть Его волю. Прежде чем мы с вами ответим на вопрос, где взять нам естественное желание жить праведной жизнью, представьте себе, что этого желания у вас нет. Хотя, я думаю, напрягаться сильно тут и не стоит. Многим из нас. Его нет. Ведь если мы только нравственно-волевым решением будем заставлять себя жить по Слову Божьему, то есть сделать то, что нам не очень-то и хочется делать, но нужно, то скажите честно, надолго ли нас хватит в таком случае? Это может привести нас к чему? К упадку сил, к унынию, потере радости. И такое религиозное исполнение заповедей Богу точно не понравится. Это будет ему неугодно, мотив неверный. Поэтому остается единственный вариант, чтобы это благословенное, естественное желание праведности у нас было. И давайте разберемся, драгоценные, откуда вообще у человека берутся желания и какие они бывают. Я предлагаю вам просто сделать такой немножко крюк, но он мне очень помог в моих размышлениях. Я надеюсь, что и вам поможет для дальнейшего. Начнем с того, что желания бывают разные по силе. Слабые, которые или не начинают реализовываться вообще, или при первой преграде они быстро угасают. И поэтому они редко реализуются. И желания средней силы, сильные желания и очень сильные. Последние захватывают всего человека целиком на 100%. Соответственно, каждая группа желаний, она сопровождается чем? Эмоциями и чувствами разной интенсивности. От слабых эмоций и чувств до бури чувств и эмоций. В свою очередь, в зависимости от силы желания, человек подключает и высвобождает разное количество имеющихся у него ресурсов. Немного ресурсов для реализации слабого желания или все, что есть, все, что только возможно, если речь идет о сильнейшем желании сердца. Отсюда понятно и результат различный. Поэтому если будет сильное желание,
то человека не нужно агитировать, не нужно его убеждать, стремиться добиваться желаемого. Он будет и так это делать сам, притом будет делать активно, добровольно, целенаправленно, с постоянством. Поэтому, драгоценное, Господь и говорит о желании праведности, как о жажде и алкании. Когда все направлено на воплощение желаемого. Все мысли человека только об этом. Его сердце, разум захвачено этим желанием, появляются сильные эмоции, он стремится к достижению цели, выкладывается, мобилизуется на все 100%. Понятно, да? Пока мы говорим только о силе, а теперь я хочу, чтобы поговорили немножко о природе желания. Желание точно так же, как и мысли, приходит из 3 источников. Каких? От Бога, от сатаны и от самого человека. Естественные желания человека направлены в основном на удовлетворение естественных физиологических потребностей, на удовлетворение потребностей во сне, в отдыхе, потребность иметь семью, работу, утолить голод едой, утолить жажду питьем, восполнение сексуальных потребностей и так далее. Перечень длинный, но вы знаете, в этом перечне, как правило, тоже нет естественного желания искать праведности. Человек не рождается с этим желанием. Мы все греховные рождаемся. У кого вообще может появиться такое желание? Жажда и алкание правды Божьей. У неверующих оно в принципе появиться не может, это ясно. Так? У верующих появиться может и должно появиться. Но загляните каждый в свое сердце и ответьте на вопрос, захвачен ли я Божьими заповедями так, как хочет того Христос? Все ли мои мысли только об этом? Чуть-чуть это оставим. Человеческие желания, перейдем ко второй группе. Желания от сатаны. Понятно, что желание жить праведной жизнью не придет к нам от сатаны. Ясное дело. И тем не менее, мы охарактеризуем эту группу желаний, чтобы вы их различали правильно и не попадались на удочку врага. Желания, которые приходят от сатаны, они греховные, они ненасытные. И все они преследуют одну цель. Какую? Все желания, которые приходят от сатаны, преследуют одну единственную цель. Какую? Чтобы мы нарушили ту или иную Божью заповедь. Но враг, он не будет говорить открыто: давай, нарушь заповедь. Нет, он маскировщик, он лжец и он хитрец. И поэтому искусно завуалирует свою цель и шепнет: я предлагаю тебе удовольствие, выгоду для тебя, хорошую перспективу. Только сделай вот это. Он заинтересовывает человека, ловит его на том, в чем есть слабое место. Помните, что Еве он сказал? Будете как боги. Хорошая перспектива? Конечно, как боги будут. В рекламах часто используют такой же прием. Только для вас. Вы достойны лучшего. Только сегодня. Рекламодатели выпячивают выгоду, плюсы товара, выгоду приобретения, сиюминутную скидку и то, как этот товар может изменить вашу жизнь к лучшему. Реклама точно так же, как и искушение сатаны, они направлены на эгоистическое «я» человека, на удовлетворение похоти плоти, похоти очей и потакание гордости человека. В этом секрет их успеха. «Я» не умертвили, «я». И люди покупаются на эти уловки. У них появляется желание приобрести товар или поступить греховно, потому что в итоге им будет как? Хорошо. Они получат выгоду, прибыль или удовлетворение. И третья группа желаний – это Божьи желания. Это те желания, которые Бог вкладывает в наши сердца. Все они связаны с исполнением воли Божьей и нашими добрыми делами. Они всегда благие для нас. Филиппийцам 2:13. Потому что Бог производит в нас, смотрите, Бог производит в нас и хотение, и действие по своему благоволению. Сам Бог, драгоценный, побуждает в нас желание правильных вещей, желание праведности. Каким образом? Он дал нам
новое сердце и написал на нем свои духовные законы, а через Дух Святой побуждает нас это благословенное желание исполнять. Но у нас идет постоянная борьба духовного с плотским. Галатах 5:17. «Ибо плоть желает противного духу, а дух противного плоти, они друг другу противятся, так что вы не то делаете, что бы хотела». Да? Кого будем кормить, драгоценные, тот и одержит победу. Будем кормить дух, тогда пойдем дорогой правды Божьей. Если будем ублажать свое тело, то, конечно же, плоть возьмет верх, и духовные желания праведности, они быстро угаснут. Наша же задача – желания, вложенные в нас Богом, не только сохранить, но и взгревать это желание, работать на реализации. Но это только часть решения вопроса. Ведь даже в этом случае мы могли бы легко обвинить Бога в том, что это Он не дал нам такого сильного желания праведности, как сам того требует с нас в этой заповеди блаженства. Хотя мы об этом молились, и поэтому нашей вины в том, что у нас нет алкания и жажды праведности, нету. Можем так сказать? Да, конечно. Я же молилась, но я же не виновата, что Бог мне не дал. Нет, драгоценные, наша вина есть. Ведь помимо желания, вложенного Богом, у нас самих должно быть то, что вызывает эту жажду и алкание правды Божьей. И не только ее, но и желание иметь другие благодетели. Можете сказать, о чем сейчас пойдет речь? Драгоценные, пусть Дух Святой на вас сойдет и даст вам это откровение. О чем мы сейчас будем говорить? Что должно побудить нас, вот побуждает у нас иметь это желание? Что нам даст этот вот стимул иметь это желание? Что? О чем будем говорить сейчас? Что у нас может вызвать жажду и алкание правды Божьей? Что, драгоценные? Любовь. Драгоценная любовь. И речь пойдет о любви. Любовь – огромная движущая сила. Ради любви люди горы двигают. Любовь пробуждает в человеке сильнейшее желание. Море эмоций и чувств. Вспомните, как вы даже физически кого-то любили. Море, да? Горели. Но схема здесь другая, не схожая с греховной схемой желаний. Там цель была, что мы говорили? Выгода, удовлетворение какое-то, да? А здесь что? Теперь человек не гоняется за выгодой. Нет, он готов реализовывать желание своего сердца, несмотря на то, что может даже понести ущерб какой-то. Силы, время, финансы люди тратят, делая добро, только для того, чтобы порадовать любимого человека. Вспоминаем, в чем суть закона и пророков. В чем драгоценная суть? В чем? Законы пророков, 2 заповеди всего. В чем суть? В любви к Богу и ближнему. Совершенно верно. В любви к Богу и ближнему. Теперь ответ на вопрос, как нам иметь сильнейшее желание быть кроткими, чтобы исполнить 3-ю заповедь, и как нам стать жаждущими и алчущими правды Божьей, чтобы исполнить 4-ю заповедь. Надеюсь, что стал ясен. Нам нужно что? По-настоящему любить Господа. Развивать, как говорила Наталья, личные отношения с Ним. Ценить все, что Он говорит, что Ему нравится, что Он любит. Знать, что Он ненавидит, что не по Его сердцу. Зачем? Зачем нам это? Чтобы поступать соответственно Его воле. Чтобы делать Богу приятно. Чтобы угождать Ему. Радовать сердце Отца, а не огорчать. Полезно было бы составить каждому из нас такую табличку в первой графе «Что Бог любит?» и со всей Библии выбрать, за что Он любит и за что благословляет. И что вторая графа «Что Бог ненавидит?» Это как домашняя работа на многие, так сказать, месяцы ваши. Приведу недавний пример почитания на уровне страны.
На саммите Россия-Африка, который проходил с 27 по 28 июля в Санкт-Петербурге, делегация из Нигера исполнила гимн Российской Федерации на русском языке. Вы знаете, так замечательно спели. И трогательно было слушать. А в это же самое время в Пхеньяне прошел потрясающий концерт, посвященный 70-летию окончания Корейской войны. И корейские артисты исполнили много русских песен на русском языке, потому что там присутствовала российская делегация. И там это был акт уважения, почитания ко всей России. Нам приятно? Да, безусловно. А если нам, дорогие братья и сестры, все равно, какое желание у Бога, какая воля Его, что Ему по сердцу, и мы даже не задумываемся, как можем угодить Богу, а упорно продолжаем беззаботно жить на своей волне, по своим принципам, и то о какой близости, о каком почитании, а тем более о какой любви к Богу может идти речь. Полюбим Слово Божье, полюбим Бога как личность. Он ведь и есть живое Слово. Тогда и жажда будет жить по правде Божией, и не на словах любить, а на деле. А что значит любить на деле, драгоценные? Исполнять Его заповеди. Согласно написанному в Иоанна 14 главе, там аж 3 стиха говорят об этом, и я, хотя многие из вас знают наизусть, я зачитаю это слово, отрывки из него. 15 стих. «Если любите Меня, соблюдете Мои заповеди». 21 стих. «Кто имеет заповеди Мои и соблюдет их, тот любит Меня». 23 стих. «Кто любит Меня, тот соблюдет Слово Мое». Куда уже яснее. И это в одной главе. Любовь — это не слова, это действие, это исполнение Слова Божьего. Библейским примером любви к Божьему Слову очень много. И смотрите, вот Иов, например, в 23 главе, он вот говорит: «От заповедей уст его не отступал, хранил, ставил их выше своих правил». Для Иеремии Слово Божье было в радость и веселье сердца. Давид, он писал, что любил закон Бога, постоянно размышлял о нем. А апостол Павел по внутреннему человеку находил удовольствие в законе Божьем. А в чем мы находим удовольствие? Для тех людей, для кого Слово Божье в радость, которые любят закон Божий, вопрос исполнения заповедей не стоит, так как они ищут не свою правду, не свою правоту, а Божью правду, то эта правда Божия и наполнит их, и удовлетворит их жажду правильных отношений с Богом. Заповедь блаженства для истинных христиан, радикальных христиан, она звучит как закон, как вызов, который они принимают, хотя это высокая духовная планка. А для теплых, для номинальных христиан это очередная религиозная информация. И вам решать, каждому из нас, жить по этим заповедям или нет, или просто остаться и оставить все, как было. Но если мы позаботимся о том, что дорого Богу, всецело посвятим свою жизнь Богу, то Бог позаботится о том, что дорого нам. И тому подтверждено, мы читаем Матфея 6:33. «Ищите же прежде чего? Царство Божье и правды Его, и это все приложится вам». Реализация 4 заповеди – жизнь по правде Божией невозможна без соблюдения первых 3 заповедей, без нищеты духа, без осознания своей греховности как следствия освящения, без кротости, то есть жизни по водительству Духа Святого, благодати Божьей. Все драгоценное в духовном мире взаимосвязано, впрочем, как и в физическом тоже. То есть заповеди блаженства, они представляют собой ступени одной лестницы под названием «Характер христианина». Мы с вами изучаем характер.
Характер христианина. Потому что мы с вами какие? Христовы. И что важно, ни одну ступень нельзя перепрыгнуть. Подъем вверх по лестнице может быть только последовательный, ступень за ступенью, добродетель за добродетелью. Это и есть процесс духовного возрастания в истинных сыновей Божьих. Мы с вами блаженны, драгоценны уже от того, что Господь открывает нам желание своего сердца и, соответственно, свою волю, как друзьям. Как друзьям. Мы блаженны, потому что Христос в нас, а мы в Нем. Мы блаженны, потому что грехи и беззакония наши прощены, потому что мы имеем будущность. Мы блаженны, потому что Бог есть наш Господь, и мы Божий народ. Вникайте в Слово. Оно вкусное, оно полезное для научения, для обличения, для исправления, для наставления. В чем? В праведности. Это где написано, кто знает? 2 Тимофея 3:16. Выведено на экран, да? Все улыбаются. Все ясно. Раньше. И очень краткий вывод. Вот послушайте. Исполнение заповедей блаженства проистекает главным образом не из наших усилий. Это не потому, что вы будете так сильно напрягаться. А из чего? Исполнение заповедей Божьей проистекает из чего? Из нашей веры и любви к Богу. Вот в чем нам нужно возрастать, чтобы преображаться в образ Сына и угождать Богу в вере и любви, драгоценные. Будем любить, все станет на свои места. Все. Да благословит нас в этом Господь. Аминь. А пастор куда-то вышел. Куда-то вышел. Драгоценные, я не вижу никого, вроде бы нет, есть люди, которых я не совсем знаю. Скажите, если есть кто-то сегодня здесь, кто никогда не приглашал Иисуса в свою жизнь, и Он не стал для него личным Спасителем, Господом, можно поднять руку, и мы поведем вас в молитве и помолимся с вами вместе, чтобы вы присоединились в Божью семью, чтобы стали Детем Божьим. Если есть такие, и ваше сердце откликается на это, просто поднимите руку. Или все спасены, все знают Господа, или пока еще не готовы. Пока рук я не вижу, но верю, что каждый раз наше собрание будет кто-то приходить и спасаться. Это так важно, драгоценное. Давайте мы за это и помолимся. Давайте. Дорогой Господь, мы благодарим Тебя, Господь, что Ты научаешь нам своих путям истины, путям жажды и искания правды Божьей. Мы благодарим Тебя, Господи, что Ты не оставляешь нас в неведении, что Ты посылаешь нам свою благодать и научающую благодать, Господь, и пусть она работает с каждым сердцем. Спасибо Тебе, Господь, что Ты не оставляешь нас в том состоянии, в котором мы пришли к Тебе, но поднимаешь на новые высоты. И пусть по этой лесенке возрастания характера христианского поднимается каждый брат и сестра, здесь стоящие, чтобы сердца горели, чтобы сердца, Господи, ревновали и о Тебе, как о живом Боге, познание Тебя, чтобы действительно то, для чего мы признаны, Господи, угождать Тебе и творить Твою волю мы исполняли, а Твоя воля, чтобы никто не погиб, но имел жизнь вечную. И да будет у нас такая же ревность, Господь, распространять Слово Твое, Евангелие, Господь, до края земли, чтобы не остались мы равнодушными, что погибает этот мир, но, Господь, несли Слово Евангелия, истинного Евангелия. И мы, Господи, благословляю сейчас Твоим именем каждого брата и сестру. Да будут помазаны их уста, когда они будут благовествовать. И вся слава да будет Тебе. Аминь. Слава Богу. Давайте мы еще Бога прославим в конце собрания, как мы обычно это делаем. И пойдем вниз, пообщаемся, чай попьем.
Хорошо? Каждый день ранним утром я жажду познавать тебя, сердцем сокрушенным пред тобой. Божий Дух наполнит дом, мир и свет в сердце моем. Вновь пойду я в новый день для тебя. Бог живой, ты в моей жизни действуешь, действуешь, о-о. Твоя кровь омыла грех мой. Прославлять смысл жизни каждый день, о-о. Я бегу в твои объятия, Бог. Мир жесток и полон бед, но Иисус наш яркий свет. Мы Твоей благодатью спасены. Сердцами полными огня жаждем видеть чудеса. Действуй в нас и через нас, Бог. Бог живой, ты в моей жизни действуешь, действуешь, о-о. Твоя кровь омыла грех мой, омыла грех мой. Прославлять смысл жизни каждый день, о-о. Я бегу в твои объятия, Бог. В твои объятия, Бог. В твои объятия, Бог. В твои объятия я бегу, мой Бог, всегда. В тебе укроюсь я, открой свои пути, чтоб за тобой идти. Нести всем свет твой, в твои объятия я бегу, мой Бог, всегда. В тебе укроюсь я, открой свои пути, чтоб за тобой идти. Нести всем свет твой, ты со мною, твой дух ведет меня и наполняет своей силой. Ты живой Бог, яви нам чудеса и покажи нам свою славу. Ты со мною, твой дух ведет меня и наполняет своей силой. Ты живой Бог, яви нам чудеса и покажи нам свою славу. Бог живой, ты в моей жизни действуешь, действуешь, о-о. Твоя кровь омыла грех мой. Прославлять смысл жизни каждый день, о-о. Я бегу в твои объятия, Бог.
покажи нам свою славу. Ты со мною, Твой Дух ведет меня и наполняет своей силой. Ты живой Бог, яви нам чудеса и покажи нам свою славу. Бог живой. Слава Богу, на этом наша официальная часть закончена. Добро пожаловать в следующее воскресенье в 11 часов, здесь же, на богослужение. Сейчас можно пойти вниз, пообщаться, можно здесь пообщаться. Всего с миром Божьим, по домам. Господь благословит вас.